Моша Асу. Он нас помнит, он вспоминает нас хорошими словами. Он здесь будет теперь часто и обязательно будет приходить к нам. У него здесь, он купил дом, и здесь у него он будет сюда приезжать, короче. тель только по делам и сюда. Вот. Ну, то, что по-личному, для себя лично я Первый раз встретился, я разговаривал о нас, о нашем существовании, о помощи нам. Второй раз я встречался с ним, это с сыном, я просил его о помощи подразделению «Сына». Как оно будет дальше, посмотрим, но он обещал, что та гуманитарка, которую он закупает, он частично будет давать на подразделение «Сына». То есть медикаменты. Я так понял, брат... они же вместе пообщались. Да, и они взяли прямые телефоны, и он дал сыну свой, не через секретаря, а свой прямой телефон, что если что-то надо, будет он будет помогать. Поговорили по поводу Элата. Да, он мне дал телефон своего сына в Тель-Авиве. Он набрал его, и мы разговаривали втроем. Сын возглавляет международную организацию гуманитарную, которая шествует, ну, которая организовала право Украины. Представительство здесь в Тель-Авиве ведет этой организацией сын. Эта организация входит, она международная. Американские евреи, выходцы с Украины, евреи Канады, там очень много. Так это это благотворительная организация. Они то есть, помощь какую-то Да, они, ну, они, сбор денег у них происходит по всему миру, а потом они по нуждам закупают опять же на эти деньги, что нужно в Украине. Я сказал о наших проблемах, о том, что мы не зарегистрированы и так существуем. Вот, он сказал, что пройдем, пройдете регистрацию, я позвоню мэру, Иру нашему позвоню, кому надо, могу даже свести к с людьми, если ваша организация зарегистрируется. Вот, и... Но я просил по помещению, по не финансовую поддержку, а именно такое помещение, там, нужды какие там возникнут, чтобы решать с, напрямую с решаиром, а не ходить между по инстанциям. Это он обещал, у меня есть его тоже прямой телефон.